Свобода, фашист! Понимаешь? Мы его беда спалили. А ты за ним стоишь? Коля! Ты фашист! Если ты там. Понял, коричневый от чума. Что? Сказать нечего? Нечего сказать? Ну скажи, дальше. Давай, дальше. Да? Два? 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 что? Скажи, вы же Европу хотите. А памятник ЮНЕСКО, который занесен, вы снесли, говорю, а? Это а ва? ваше лицо? Что лицо. Что лицо. Меня Игорь зовут. Как да? какое Вообще нам слов, блядь, не собираешь. Ты хочешь Да, я хочу услышать твою ответ. На да. какое питание? На такое питание, что ты там стоишь за фашистом, понимаешь? Да, вы фашистов поддерживаете. Каких фашистов? Как Да, фашисты? это кто? Это национальный партия, которая запрещена в Европе, да. а? Мы, мы, выгнали из национальных партий Европы. Вы за них стоите. Вы забегаете да. сразу. А? Именно. а вы за А за кого вы стоите? А я стою. Вы за под их За демократию или что-то такое? Честный парень. Стоите, а вы под Давай, залазь сюда. За что? Давай, я тебе полезу, а? Давай. Не не надо, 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 положение. Положение. Давай, иди, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.

может Желтого палаца, блядь. Идите вы, блядь. сегодня мы туда не зайдем. Понимаете? Это уроды, вы уроды. Вы уроды, уроды. Вы уроды, а вы не у нас. Это вы вот этот виден сделали, понимаешь? уже допекли народ. Вы, это не вся Украина, запомнили? Ты нормальный чувак, может быть. Он лука не мой. Ты хотя бы что-нибудь.